Всем здорово! Добро пожаловать в новое видео, и в нем я займусь устранением одного небольшого косяка по машине, а потом мы поедем на Егору Драйв, чтобы там покататься. И первое, с чего мы начнем, это поездка в сервис, для того, чтобы убрать неприятный скрип, который издает машина во время движения. Этот скрип звучит на кочках, ямах, потихоньку едешь, быстро едешь, она просто скрипит чем-то сзади. И звучит это вот так. Немного изучив эту тему, выяснил, что скрипит плавающий сайлентблок, и есть два решения этой проблемы. Первое — это, естественно, замена, и второе — попробовать их прошприцевать. Я решил пойти по второму пути решения этой проблемы. Понятно, что это не лучший вариант, но посмотрим, сколько это проходит. И для этого я купил шприц и капельницу, для того, чтобы было удобно подлезть в труднодоступные места. Все, погнали в сервак заниматься. Ой, там какая-то М-Октавия по пути попалась, что-то новенькое. Когда я был неизвестен, они все боялись. Я скрывал потенциал, типа я стесняюсь. Я не пожал вам руку, потому что не знакомы. Я не пожал вам руку, чтобы знали, я все помню. Я не начну диалог с тобой, нам не о чем. Это моя машина. Водила чувствует мой вайб, он начинает шашковать. Молодой бушидо Джо, должен все забрать. Еду 220, чтобы работать, а не спать. Тебе тут нечего ловить, и я не буду врать. Водила чувствует мой вайб, он понимает, с кем он едет. Видишь мое имя в чартах, бро, ты хочешь кредит. Не плевать, что ты базаришь, бро, он просто бредит. И к чему все разговоры, что... О, братишки стоят. Добрался я до сервака. Тут небольшая очередь, сейчас я ее отстаю. Поднимем машину и посмотрю, что там можно сделать. В общем, скинул колесо, добрался до сайлентблока. Вот он. Сейчас буду пытаться его проколоть. Ну, такая система у меня получилась, чтобы туда добраться. И заливать буду такое масло, то, что осталось с замены редуктора. Вот как-то так это выглядит. И начинаю пытаться вдавить туда масло. Все, накидываем колесо обратно, повторяем со второй стороной и едем смотреть результат. Вторая сторона тоже готова, можно ехать тестить. Ну что, походу тема со шприцеванием реально работает. Машина перестала скрипеть на кочках и ямах. Да, понятно, что это временная мера. Посмотрим, насколько этого хватит. Четко. А у нас настал день, когда мы едем на Егору катать соревы. Я сегодня не один. Конечно, в этот день были мероприятия поинтереснее. Это фестиваль Бэпану в Выборге. Ань, какой гимн бэпанщиков? Не, машина занижена. Правильно лежит? Не, ну такое знать надо. Но там у людей другие интересы, поэтому мы отправляемся на Егору Драйв. Там будет проходить автотриатлон. Мы уже там участвовали, осенью участвовали, зимой участвовали в феврале. Зимой нам не очень понравилось, потому что там было скользко, не быстро, ну не очень, и холодно. А сейчас мы будем кататься по основной трассе, и это будет достаточно весело, я думаю. В пробках мы не стоим, поэтому делаем вот так: газ, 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 ищем окошко, окошко, окошко. Вот нашли окошко. Не нашли, не получилось. Дальше. О, вот это окошко нашли. Залетаем. Аварийку сделай. О, все, спасибо сказали. И едем дальше спокойно. Сегодня вот на такой грязной чуханке едем, потому что немножко нас подвела погода. Ночью был дождь. А сейчас все подсохнет, но машина все равно грязная. Все, наелась сотова. Двигаем дальше.
So I don't even understand why he's running brethren, and he's even acting like Немного расскажу о том, что там будет происходить. Соревнования будут в 3 этапа. Первый — это круиз-челлендж какой-то. Там нужно будет проехать 3 круга с максимально одинаковым временем. И когда мы ездили осенью, то люди в этом этапе разделились на 2 типа. Первый — это кто ехал там на круизе 60 и пытался максимально одинаково проехать время. И вторые — это кто ехал везде в пол, ну и тоже пытался одинаково проехать. Естественно, мы ехали везде в пол, и это было максимально весело. Потом вторым этапом будет Джимхана, там какая-то типа полоса препятствий, змейки, 8-ерки и все такое, тоже на время. И третий этап — это дорога в гараж. Там нужно ехать достаточно точно. Там расставлены конусы, они стоят очень близко друг к другу, и нужно их не сбить. На прохождение этого этапа дается 3 минуты, и за каждый избитый конус тебе накидывают время. И из этого складывается твой результат. Короче, не смог я позволить себе приехать на грязной машине. Сейчас по пути нашли мойку и будем чистенькими. Но поэтому пришлось чуть-чуть быстро ехать, чтобы везде успеть. Добрались, зарегистрировались. Сейчас будем проходить медкомиссию. Крепимся и едем. Почти 52. Только 25. наоборот. Типа 25. Ля, какая бегемотиха. Мы прошли все административные мероприятия. Техком пройден, трубочку дунул, там нули. Номер получен, штука, чтобы время мерить, тоже получена и закреплена. Ждем брифинга. А тут встречаются вот такие интересные братишки на механике. Прикольно, хорошая копеечка. И тут еще одна копеечка, и тоже на механике. Прикольно. И наша бедолага. О, капот открыт. Ладно, сейчас закроем. Все, короче, посидели, подождали и двигаем на брифинг. Тут так-то много прикольных, интересных машинок. Прям кайф. В сезоне лета 2024 года у нас данное мероприятие запланировано в виде 3-этапного соревнования. И сегодня вот здесь сейчас первый этап. Сходили мы на брифинг, они немного изменили правила, что нам не особо понравилось, потому что на круизе, который будет проходить по основной трассе, они ограничили время. То есть нужно ехать 240 секунд, это 4 минуты, и каждое отклонение от этого времени будет штрафоваться. Поэтому мы будем ехать в пол, как мы и хотели, а возле финиша чуть-чуть притормаживать и потихоньку катиться, чтобы быть хотя бы близкими к этому времени. А Джимхану и дорогу в гараж, в принципе, ничего не поменялось. Дорога в гараж будет выглядеть вот так. Зелененькие стрелки — это мы едем мордой, синенькую стрелку мы едем задним ходом. Получается змейка, ворота, заезжаем в гараж, змейка задом, поворот задом, снова гараж и на финиш. На Джимхану нам подготовили вот такую трассу, тоже змейка, 8-ерка, змейка со смещением, какая-то кобра, что-то новенькое, узнаем, что это такое.
перестроение такое тут, разворот в боксе и обратная дорога, и нужно будет, наверное, как и в прошлый раз, остановиться корпусом машины в конусах. Едем пробные круги. Сейчас мы вот этим экологичным пацанам напердим своим выхлопом бескатализаторным. Чувствую весь запах великого П-38. На этапе, который был осенью, вот этого участка не было. Вот тут как будто бы самая веселая часть трека. Все, проехали 2 ознакомительных круга и едем на боевые. Правда, дождик начался, но, блин, будем действовать по обстановке. Проехали, получается. Как будто бы с заданным временем круга тоже так достаточно азартно ехать. То есть ехать просто в пол — это не самое интересное, что бывает. В итоге мы 23-й, время у нас было какое? 4.04, 3.59 4.04, 3.59,5 и 4.07. 4, да, с копеечками. Не самое лучшее время, но прокатились нормально, прикольно, кайфанули. Приехали на Джимхану, трасса выглядит достаточно сложно и интересно. УАЗ ее проехал без проблем, значит, наверное, и мы должны справиться. Так же надо было? Давай, пролезем. Про финиш что, забыл? Не, почему мы же остановились нормально? Ну, я тебя орала. Не, я помню. Скажи ему, чтобы он не забыл. Проехали мы первую попытку Джимханы, и пока что это было самое веселое за этот день. В этой попытке мы заняли сначала 2-е место, нас Миник обогнал немного, на меньше секунды. А потом нас чуть-чуть сместили на 3-е место, чувак на прикольной Мазде. Он проехал вообще за 55 секунд, а у нас минута 0,1 там с копеечками. Стартуем 2-ю попытку Джимханы, немножко трясутся руки, страшно, но весело. Даю старт.
проехали вторую попытку Джимханы. Время чуть-чуть улучшили на 3 или 4 секунды. Было минута 01 с копейками, а сейчас сколько? 58. 58, там что-то с копеечками. На третьем месте, но я думаю, сейчас нас быстренько сдвинут оттуда. Теперь мы подъехали на старт тоже такой своеобразной и интересной дисциплины. Это дорога в гараж, где змейки, ворота, задним ходом надо ехать. И в целом выглядит это интересно. Сейчас посмотрим, как мы это проедем. Вот так, кстати, слышишь, вообще хуево видно, потому что я же не вижу, что слева и справа. Не, ну зато так по кайфу. Самое сложное, короче, составить. Так, ворота. И первый конус у нас с... Откуда? По его бортам, слева. Блядь. Ну, в общем, все. Проехали мы дорогу в гараж. При этом сбили один конус. Получается, сколько-то баллов нам сняли за это. И, в принципе, все мероприятие на этом закончилось. Мы заняли 8 место из 35 участников, что, в принципе, неплохо. Было классно, сильно лучше, чем в феврале. На следующий этап, я думаю, мы тоже поедем, будем принимать участие, потому что как будто бы есть смысл побороться за какое-нибудь место. Если посмотреть итоги каждого задания в этом мероприятии отдельно, то на круизе мы заняли 23 место. Да, 23. В Джимхане мы приехали 4-ми. И в дороге в гараж, я не знаю, какими мы приехали, там непонятны были результаты. Все, мы направляемся домой, буду заканчивать видео. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч.